Welcome to lesson 16. Дорогие друзья, добро пожаловать на очередной урок по правилам чтения в английском языке. Мы продолжаем изучать буквосочетания, и сегодня на очереди у нас такие буквосочетания, как AW, что дает нам звук O, например, по, лапа. Буквосочетание EW, звук U. Например, слово dew – роса. И сочетание ow может читаться двумя способами. Либо звук au, например, корова, cow. Или звук ow, например, косить, mow. Разберем каждое буквосочетание в отдельности и более подробно. Первое AW дает нам насыщенный долгий звук O. Например, слово saw, пила. Или слово креветка, по-английски prawn. Или же газон, lawn. Пешка, шахматная фигура, по-английски называется pawn. Drawn – это третья форма глагола «рисовать». Слово brawl – тоже с этим звуком означает брань, ссора, ругань и все такое прочее. Dawn – рассвет. Следующее буквосочетание EW дает звук U – долгий. Например, глагол «жевать» по-английски chew. И слово «жевательная резинка», она «жвачка», по-английски будет «chewing gum», собственно, от этого самого глагола «chew». Слово «вид» по-английски «view». Или же, например, слово «команда», например, киношная команда «crew». Тушеное мясо или глагол «тушить» «stew». А еще котенок издает такой звук, который называется по-английски mew. И, наконец, глагол blew является второй формой глагола blow, что означает дуть или надувать. Третье буквосочетание ow, как уже ранее говорил, дает два звука. Первый из них это ow. Например, low, что означает низкий, низкое. Например, низкое напряжение или низкий уровень заряда батареи. А row, ряд. И слово tow, что означает буксир или тягач. Еще один звук, который передает данное буквосочетание, звук ow. Например, how, вопросительное слово как. Или bow, как вы можете видеть, это look. Или же существительное vowel, по-русски означает гласный. Итак, давайте закрепим изученный материал. Для этого предлагаю вам прочитать несколько слов с данными буквосочетаниями. Три из них уже на ваших экранах. Даю вам несколько секунд подумать, собраться с мыслями. И приступим. Я начинаю читать первое. Mow. Few. Dew. Law. Grew. Down, low, raw, now, clown. На этом все, друзья. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайк, большой палец вверх, или дизлайк, палец вниз. Всем спасибо. Bye-bye and see you in my next video. Bye-bye, guys.